У ніч на вівторок, 3 грудня, грузинські силовики знову намагалися розігнати антиурядову акцію на проспекті Руставелі в Тбілісі за допомогою водоветів та сльозогінного газу. Також мітингувальники почали затримувати. Про це повідомляє Ехо Кавказу. Також уночі міністерств міністерка закордонних справ Канади Мелані Джолі заявила, що Канада введе санкції проти фізичних та юридичних осіб, які причетні до порушення прав людини та корупції у Грузії. Тим часом уповноважена пані посол Грузії в Чехії. Тема і подала у відставку і заявила, що залишається відданою майбутньому Грузії в ЄС. Нагадаю, 28 листопада у Грузії розпочалися багатотисячні акції протестів у відповідь на намір уряду прем'єра Іраклія Кобахідзе відмовитися від переговорів щодо вступу Грузії до Європейського Союзу до 2028 року. Ми зараз спробуємо зв'язатися. Чи вже є у нас на зв'язку наш співрозмовник, депутат парламенту Грузії Коба на Пані Коба, вітаємо в ефірі. Вітаю, вітаю вас, слава Україні. Героям слава! Ми зараз дуже пильно стежимо щодня за тим, що відбувається в Грузії. Чи можна усім від вас почути ситуацію от станом на тепер, що відбувається ну, Протести продовжуються, і вони будуть продовжуватися до, до того, як протестуючі не получать відповідь, того і не будуть? Их требования, их требования, достаточно четкие. Это проведение новых выборов, выборов, которые были сфальсифицированы, которые были украдены грузинской, так называемой грузинской мечтой. И впоследствии этих выборов уже власть, которая будет выбрана народом, и народ уже сделал 26 октября этого года свой выбор, в пользу оппозиции, прозападной оппозиции, оппозиции, которая обещала грузинскому народу, что она сразу по приходу отменит закон об иноагентах, который был одним из препятствий для евроинтеграции. И далее как бы народ выбрал то, те оппозиционные партии, которые обеспечивали бы Грузии, ее будущее в Европе. Вот грузинская Мрия украла эти выборы у грузинского народа. Она, это была тотальная фальсификация наподобие Белоруссии. И после этого начались протесты. И в дальнейшем, когда была, была принята резолюция Европарламента по итогам проведенных выборов в Грузии, грузинская Мрия на это ответила, так скажем, заморозкою переговорного процесу з Євросоюзу, а скажіть, будь ласка, я хочу так, в цьому місці уточнити. Я перепрошую, от Іраклі Кабахідзе на нещодавньому брифінгу Грузинська служба Радіо Свобода про це повідомляла, з'явив раптом, що готовий почати переговори про євроінтеграцію, хоч завтра. Цитата, якщо надійде така пропозиція, звідки раптом взялася ця заява? Це якась спроба маневру, спроба поступок про що це? Это, это, вы знаете, их хозяин, кремлевский олигарх Иванишвили, любит употреблять такую фразу «трюк». Это очередной, да, очередной трюк, очередной обман грузинского народа. Это, это, уже вообще... Кто сейчас слушает в Грузии Ираклия Кубахидзе? Это, вы знаете, об этом, наверное, не знает о его заявлении 90% населения страны. Uh -huh. Потому что его слушать невозможно, он утром говорит одно, днем другое, третье, вечером совершенно третье может выдать. И понятно, их позиция очень понятна. Нет, давайте, ребята, мы примем закон об агентах, который противоречит как бы, принципам начала переговорного процесса с Евросоюзом. Давайте, ребята, мы украдем выборы, мы их проведем не демократически, не свободно. Мы украдем их, мы сфальсифицируем их. Но все равно Европа должна вот Грузию, с Грузией начать переговоры с той Грузией, которую они считают, каковой она должна быть. То есть не таковой, вот, которые, которые нам говорят наши партнеры, что, ребята, проведите демократические выборы, раз, не нужно принимать так анти, антинародных э, и антиконституционных законов и так далее. Два. Нет, они говорят, мы, э, мы будем узурпировать власть, мы будем воровать выборы, э, мы будем разгонять, вот так как они сейчас разгоняют, э, так скажем, э, мирных демонстрантов. Но при этом, да, ради Бога, э, если Европа готова нам предоставить переговорный процесс, мы готовы. Скажіть, а, будь ласка, а що ну, буде далі? От при такій позиції і теперішній в ці владі сказки ніхто не вірить, поэтому і люди стоять на вулицях. Скільки люди готові стояти? Чи з готові до цих людей приєднатися ще люди? Чи можуть протести посилитися? За яких умов вони можуть зійти на нівець, якщо можуть? Що буде далі, от в найближчі дні і тижні? На вашу думку. Я думаю, что протесты будут продолжаться, и они будут продолжаться все с новой и новой силой, несмотря на задержание ежедневно там, сотни молодых людей. Как вы видите, это протест молодежи. Подавляющее большинство протестующих, ну, наверное, процентов 90, если не больше, это грузинская молодежь. Она не хочет жить э, в русском мире она не хочет жить э, она не хочет жить в СНГ там в ДКБ понимаете она хочет жить э, в Евросоюзе она хочет чтобы Грузия была членом цивилизованного сообщества поэтому вся Грузия на ногах вы смотрите протесты ведь не только в Тбилиси протесты во всех э, больших городах Грузии и вот, уже он они перекинулись на районные, на районные центры они перекинулись Уже на вулицях не только в Білісі, а по всій Грузії сотні тисяч людей. і я вас уверяю, що буде ще більше Все населення Грузії вийде. А скажіть, ласка у ці похожі... заяви Канади про Просто... санкції Литви про санкції по відношенню до тих, хто зараз надмірну силу по відношенню до демонстрантів застосовує. Вони щось дадуть за якісь дипломатичні зусилля, будуть результативними найближчим часом світової спільноти. Uh, я думаю, что если uh, давление со стороны наших партнеров будет еще более четким и они усилятся, uh, я думаю, что в совокупности с uh, протестами на улицах они должны дать определенные результаты. То есть uh, мрия, так называемая грузинская мрия, должна сесть за стол переговоров. И а что мы результатом этих должна... переговоров? В новые парламентские выборы или что-то Да, да, обязательно это новые парламентские выборы. Это даже не досрочные парламентские, это новые парламентские выборы, потому что тот парламент, так называемый парламент, который сейчас существует, он реально нелегитимный. Они э, они нарушили конституцию Грузии. Во-первых, это заседание парламента первое должна была назначить президент Грузии Соломе Зурабишвили. Она не стала назначать его. Э, уже они вышли из рамок конституции. Помимо этого, оппозиция подала э, иск в конституционный суд э, э, в отношении правомерности этого парламента, не дожидаясь, не дожидаясь. Решение Конституционного суда. Парламент в Грузии все равно был собран. То есть они несколько а цей раз. Этот парламент может может пробовать призначить нового президента. И что тогда будет? А, э, выборы нового президента это э, э, нелегитимная власть назначила на 14 декабря. Хотя никакие выборы 14 декабря не дадут легитимации новому президенту. Не имеет права нелегитимный парламент выбрать. Президента Этот президент так буде так таким же, таким же нелегітимним. Поэтому... Дякуємо, пані Коба. дякуємо за ваші коментарі. Пильно стежимо за тим, як розвиватиметься ситуація. в Грузії. депутат парламенту Грузії Коба на копія був з нами на зв'язку. Опозиційна партія Єдиний національний рух. А суспільне студія вже готова передавати слово.